совсем, это Санек. Короче, делаем скут в домашних условиях, ну, стояночных условиях. Решили, короче, поменять на бивисе Храпыч, которому уже все. Полная гайка. Вот. Слизанный. Вот новый. А я показал, да? Да. Жопа вообще. А если он пыль на него сейчас пиздок? Ну, ничего? Ничего, будешь хрустеть, ебать. Короче, вот таких условиях. Вместо воротка у нас ключ. Нормас. Есть шестиграннички. Нам тут с СТО шиномонтажки тут выделили 2 головки на 10, короче, и на 17. Вот. Вот такая вот фигня. Все слизанное, блядь. Короче, полная жопа. Зубцы тоже уже все, короче, убитые. Иди сюда, сейчас будешь помогать. Где Храпач? Храпач вот. Сидушка удобная вещь, кстати. Да, удобная вещь, когда она, блин, по назначению применяется. Так, вроде что-то получается. Эту железку тоже. Знаешь, что бывает? С Храпачом оно обратно ходить не будет. Ебать. Короче, мудрим. А эта хуйня назад поставить надо будет? Не, назад придется задвигать. Нужно было Хуй на него, ебать. Паша, а вот это смотри, ближе чем назад поставить нет? Не знаю, честно. Болта дома вряд ли я найду. Кого? Болта. Болта? Дома креп. А где с бугелевый болт есть? С бугеля там валяется, да. О, блядь. Ну, пошевели бугелем. Слышишь? Покажи, какой бугель клевый. Ты аккуратней, пластик не поломается. Я лучше не буду трогать его. Короче, смотри. а, вот, что я хотел снять. Они отдельно продаются, Лёва? Блять, хочу закрутить, а там... А там пизда резьбе, резьба с лицом. Лёва, они отдельно продаются? Да, есть. Один может. В любом магазине, блядь. Что тут? Строительном, нахуй. Именно можно. так, Блять, строительный подошел, дайте болта. Какой размер? Дайте мне болта, ебать. Нет, Они тебе дадут болта, ебать. Я тебе отвечаю, ебать. загоняйтесь тут, блядь, с бедного студента. Ну, короче, кому еще не видно, тут еще такая камера есть, которая палец эти типы ебать. Смотрят нахуй, ебать. Да, и думают, ебать нахуй типы, короче, вообще. Нужно было, когда дождь, коврик натянуть, блядь, и все. Ебать, декабрь месяц, сука, пиздец нахуй. Как нахуй это скручивается, чтобы я знал? Кто? Там еще что-то есть. А, еба. Там Не. еще где-то литра 3 ебать бенза есть, нахуй. До упора. Вот такой вот штопор охуенный, ебать. Не, ну а что, ссылались на то, что было, ебать. Кусок проволоки стальной, нахуй. Нормально, ебать. А можно так сделать на ютубе видео, блядь? От до я. Как сделать, нахуй, ебать, храповик в домашних условиях, блядь. Стоянка. Или как это? Пиздец, нахуй. Короче, с миру по нитке. Достали пачку шестигранников, ебать. Нам, нахуй, дали 2 головки, но не дали воротка, ебать. Еще нашли в скутере отвертку, ебать. Хуя нужна, Лёв? Нет? Какая? Это выкинет из бутылки старой, с-под А если я банки. какую-то бутылку найду? С шампуня самое охуенно. Берешь бутылку, ебать. С этим, нахуй. С шампунем. Кидай, да? Да, выкидывай. И в скутер льешь, нормально будет. Вместо масла. А ебать. стопочка пусть будет пригодиться, блядь. 100 грамм брать? Да, пригодится. Не-не-не, тут просто когда масло наливают. Что там, Не, я в выпить его? курсе. Мернички. Если не ошибаюсь, Лёв, по вторую, да? Да. Вот так, да? Вот сюда, да. Вот так вот. Ой, Это пиздец. на литр, да? Да.
цирк нахуй. И сними как какие-то поворотники вот эти. А, это новая система, короче. долбоёбы делали. А как кнопка включается вообще? Оно включается, когда двигатель заведен. Вот это, ебать. Включается. А тут, короче, уже походу батарейка сдохла, ебать, внутри. Батарейка работает этот Ну, генератор. если так посмотреть, это же с велика, да? Да, это с велика. Короче, ебать, если ты хочешь на нем наваливать, снимай пластик, нахуй, делай лютый корч. Ебать, и нахуй на нем. Колесо накачать. Да накачаем. О, компрессор, ебать, аж пересрал, ебать. Норм, ебать. В очко берет же, да. Паш, смотри, Ломакс центр, там же есть Узицума, да? Знаешь, там где котят вот эти? Знаю. Даже можно вот один купить такой, не? Вот, походу, ключ на 14. Ебал ты. Вова, вот тебе ключ на 14. Поржавела, блядь, нахуй. Пизда, ебать. Бивис убитый, Все, нахуй. Вол, точно ко мне приезжаешь. У меня парочки есть, придется тебе. Есть, да? Да, ебать. Это типа Без нужно бугеля. будет наварить такую хуйню, да? Да, Там болт. по-другому сделаем. Мы по-другому крепление. Тут было как сделано, тут был наварен болт, просто, ебать, сюда шляпкой приваренный, нахуй, понял? А тут по бокам сделаны, ебать, две, типа, эти, блядь, втулочки, нахуй. Ну, с сука, резьбой. без бугеля же вообще не тот вид, блядь. Да нахуй тебе, пока бугель этот, ебать. Потом Да. будешь стантить уже летом, нахуй, Красивее. ебать. Декабрь месяц, ёб твою мать, нахуй. Куда станет? Да, ебать. А Пластик. типа гайка просто наварится, да? Да, болт, не гайка. Другое сделаем крепление. Мы уже Пластик надо паять, горшок, нахуй, ебать, пизда, короче. горшок можешь поставить. Пластик с надо, детства, вот. пластик надо спаивать. Короче, такой сегодня на обзоре у нас убитый бивис, блядь. А стоп, это часть нет, если не ошибаюсь? М? Это не той части, да? Да, тут пластик полностью надо весь лечить. Ебаный стыд. Сейчас поедешь колесо качать, понял? На подсосе пока. Ну, подсос не туши, пускай он прогреется нормально. Кто задний, передний, да? А переднего нет. Что такое? Сзади, да?